Дорогие братья и сестры, дорогая церковь, я всех поздравляю с праздником Рождества. Христос народился. И, конечно, в этом проявилась настоящая истинная любовь Божия, в том в его рождении, воплощении здесь, на этой земле. Господь так возлюбил свое творение и всегда хотел иметь контакт и общение. И на протяжении всей Библии мы читаем, как Адаму было хорошо, когда он общался с Богом лицом к лицу. Но когда грех разделил, Господь все равно нашел пути общения с человеком и выбрал народ Божий. И общался с пророками и с другими детьми своими, которые принимали и верили в него. Но самый большой план спасения от начала мира Господь заложил. В своем строении, чтобы человек все равно пришел к нему, вспомнил, что настоящий его Творец и Создатель – это Господь Вселенной, и чтобы человек радовался, что и Господь его любит, и Господь доказывал много раз эту свою любовь. И в этот раз Он доказал и совершил этот завершающий план спасения – и в Евангелии от Иоанна мы читаем такие слова. В начале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Оно было в начале у Бога, и все через Него начало быть, и без Него ничего, ничто не начало быть, что начало быть. В Нем была жизнь, и жизнь была свет человеков, и свет во тьме светит, и тьма не объяла его. Был человек, посланный от Бога, имя ему Иоанн. Он пришел для свидетельства, чтобы свидетельствовать о свете, дабы все уверовали через него. Он не был свет, но был послан, чтобы свидетельствовать о свете. Был свет истинный, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. В мире был, и мир через него начал быть, и мир его не познал пришел к своим и свои не приняли его. Его не приняли. А тем, которые приняли его верующим во имя его, дал власть быть чадами Божьими, которые не от крови, не от хотения плоти, не от хотения мужа, но от Бога родились. И слово стало плотью, обитало с нами полное благодати и истины. И мы видели славу Его, славу как единородного от Отца. Иоанн свидетельствует о Нем и восклицая, говорит, «Сей был тот, о котором я сказал, что идущий за мною стал впереди меня, потому что был прежде меня, и от полноты его все мы приняли и благодать на благодать». Ибо закон дан через Моисея, благодать же и истина произошли через Иисуса Христа. Бога не видел никто никогда, единородный Сын, сущий в недре Отчим, Он явил. Здесь в этом месте очень много написано для нас. Вроде краткое место, но написано очень много важных истин. Очень самых важных истин о том, что Господь есть Бог, Творец, о Его любви, о том, что Он пришел на эту землю, воплотился, послал эту благодать на благодать для каждого из нас. И все, которые уверовали в Него, получили спасение, усыновление в Иисусе Христе. И что Иисус Христос он есть Бог, и Он показал истинного Бога, какой наш Бог, какой Он великий в Своей любви. И здесь говорится о том, что из слова стало плотью, обитала с нами полная благодать и истины, и мы видели славу Его, славу Его как единородного от Отца. И в Евангелии от Луки здесь более подробно говорится об этом моменте, плана спасения Божьего, о том, как он воплотился в Деве Марии, и как родился на этот свет Спаситель мира в человеческой плоти. И мы читаем с восьмого стиха такие слова. В той стране были на поле пастухи, когда, уже возвести... когда Мария родила и уже было возвещено о рождении. Мы читаем с этого момента. В той стране были на поле пастухи, которые содержали, содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня сияла их и убоялись страхом великим, и сказал им ангел: Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак. Вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях. И внезапно явилось с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее. Слава Вышних Богу и на земле мир, в человеках благоволение. Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу, «Пойдем в Вифлеем и посмотрим, что там случилось, о чем возвестил нам Господь» и поспешивши пришли и нашли Марию Иосифа и младенца, лежащего в пеленах. Увидев же, рассказали о том, что было возвещено им о младенце Сем. И все слышавшие дивились тому, что рассказывали им пастухи, а Мария сохраняла все слова сии, слагая в сердце своем. И возвратились пастухи, славя и хваля Бога за все то, что слышали и видели, и как им сказано было. Здесь мы читаем именно о том моменте, когда Господь пришел, воплотился в этот мир, чтобы опять встретиться лицом к лицом с человеком, чтобы показать эту любовь свою. И Иисус Христос на протяжении своего пребывания здесь на этой земле, на протяжении своего служения он показал Бога Отца, который сильный в любви своей. Он силен любить любого человека. И он силен простить любого человека. И любой человек может прийти к Нему. И здесь мы читали, что это спасение, это благая весть, благодать, возвещена для всех людей. И каждый, кто принимает Иисуса Христа, может получить эту благодать даром безвозмездно. И мы видим, что ангелы возвестили о рождении Иисуса Христа пастухам, простым людям, которые не очень много, наверное, значили в человеческом понимании в этом мире. Они были простыми людьми, где-то там пошли этих овец, но Господь не забыл про них, Он возвестил им об этой вести спасения что сейчас я вам дарую эту, это спасение всем людям. Каждый грешник, каждый, кто поверит и обратится к Богу, может получить. И много людей после того услышали эту весть и получили это спасение. И в другом месте в Евангелии от Луки мы читаем, что к Иисусу пришли также и волхвы. Это тоже люди, но они были, я думаю, богатые, потому что они могли свободно прийти к царю Ироду и сказать: "Где царь? Мы хотим его увидеть". И их пустили. Я думаю, пастухов, наверное, не пустили бы очень так просто в царский дворец. Но такие люди пришли. Они искали истину в своем своей жизни, хотя они были не дети, ну, не, э, не из еврейского народа. Были язычники, мудрецы, но они тоже искали истину в своей жизни. И Господь по своей великой любви и милости послал спасение таким людям, которые, может быть, материально ни в чем не нуждались, но они нуждались в том, чтобы найти истину. И Господь привел их, эта звезда, спасительная рожденного младенца, она привела их. Они искали истину, но все-таки Господь нашел их, Он дал им эту звезду, которая привела их к Иисусу Христу. И они пришли, увидели, убедились, что действительно родился этот царь, не просто царь иудейский, но они поняли, что это царь мира. Они поклонились, прославили его, подарили эти дары которые принадлежали как царю. И также простые люди, как пастухи, могли получить, и они шли домой и радовались, то, что им было возвещено, и они убедились, что действительно родился этот царь, и что действительно... Конечно, они до конца еще и те, другие, до конца не понимали всей глубины, потому что это было только начало спасительного Божьего плана. Но когда мы читаем Библию в контексте, уже сейчас, когда эти братья, эти ученики, когда они возвестили эту весть, Духом Святым рассказали весь план Божий, как все совершилось, и как Иисус Христос перед Вознесением говорил, что «Да не смущается сердце ваше, в Меня веруете. Там, где Я, там и вы будете. Я иду вам, если бы даже было не так» то я же пошел бы приготовил вам место. И слава нашему Господу за то, что эта евангельская весть, эта спасительная весть дошла до наших времен. И тот, кто получил это спасение, эту радостную весть, Он воспользовался ею, этой возможностью. Он славит Господа в сердце своем и устами своими и ждет той встречи с Господом. Так что, дорогие братья и сестры, нам есть чем, чем, за что прославлять нашего Господа в нашей жизни, не только в этот день. Потому что рождение совершилось давно уже, и спасение, и страдание Иисуса Христа совершилось уже. Мы празднуем и радуемся, потому что мы знаем и удостоверились, что мы получили это спасение, и план спасения был совершен. И Господь победил эту смерть и ад. Слава нашему Господу за это. Будем его славить в сердцах наших и в душах наших. Аминь. Аминь. Помолимся.